В нашем овощном городке происходит не только история с Чиполлино, но в нашем овощном городке живут другие овощи. Чем же эти другие овощи у нас занимаются? Сейчас мы с вами на это посмотрим. Забыл? А что у тебя нарисовано на фартуке? Вспоминай, что на фартуке нарисовано? Селёдка. На, ну. Селёдка, селёдка. Селёдка, селёдка. Громче. Селёдка, селёдка. Копчёная. Копчёная селёдка. Сам? Сам солишь, сам ловишь. Угу. Торгуем без обмана. Громче. Накладываем полные карманы. Пряники рассорки, сахарные нам идут. Во все карманы накладываем. Молодец. Ясно. Яблоки, яблоки. Громче. На свете лучше нет. Я яблоко румяное, сладкое, тушистое. Я надет, ревела солнцем. Рак ревалась и полезным соком долго наливалась. Трешь. Конфеты, орехи, патрутки, я вот шоколад. Купил плитку, будешь рад, покупай шоколад. Угу. Алиса. Подходи, покупай, забирай леденцы волшебные, сладкие, разноцветные. Угу. Ливан. Зеленый объедень, витаминов в нем не шесть. Да. Он приправа. Приправа к разным блюдам надо лук, зеленый, ешьте, дети, лучин, я лучок очень полезный. Угу, молодец. Я груша. Вкусная, как лед, а кто со мной подружит, тот это поймет. Вкус и грушу просто класс, собираем на запас. Угу. Я морковка всем известная, очень ядрит глаз полезная. У меня есть витаминчик А, поэтому я всем нужна. Пей всегда морковный сок и грызи морковку. Будешь ты тогда дружок крепким, сильным, ловким. Угу. Я интересный куклемон, витаминов полно. Кто со мной чай пить будет, про болезни он забудет. Угу. Я свекла, и круглая, и крепкая. У меня бордовый макар. Свекла малая, вкусная такая. Угу. Толик? Толечка, давай еще погромче, зайчик, я не слышу. Не бойся, давай погромче. Что ты продаешь, покажи нам. Орешки. Орешки, какие? Сахарные?
На меду? Хорошо. Хорошо. Встаем. Встаем, мои дорогие. Застеснялись. 3, 4. Мы писали сегодня целый город овощей. Мы корзиночки несем и танцуем, и поем. Мальчики, ешь. Ешь побольше овощей, фруктов. И орехи, фрукты, соки. Соки. Угу. Сладкого. Молодцы, клонимся, мои дорогие.